всюду жизнь, и с природой навек подружись. Мир у нас в руках, им управляют люди. Узнать хотим сейчас, что завтра с миром будет. Мы вам приехали сейчас. Привет, bonjour, hello. Все, что расскажем вам сейчас, помните на голову. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Нужно обязательно слушаться внимательно. Когда-то, собравшись последними силами, создал Господь планету красивую, дал ей форму шара большого и посадил там деревья, цветы, травы невиданной красоты. А солнышко светит, да светит. А я знаю песню как солнышко. А исполнит ее солистка вокальной студии «Стань звездой» Катя Громова. Выглянуло солнышко, блещет на лугу. Я навстречу к солнышку по траве бегу. И ромашки белые вверху я на лету. Я веночек целую, солнышко плету. Я веночек целую, солнышко плету. Забрала в ладошки я чистую росу. Радугу и солнышко я в руках несу. И грустную песенкой ветер озорной. И танцует весело все друзья со мной. И танцует весело все друзья со мной. На этой планете много животных стало водиться. Змеи, слоны, черепахи и птицы. Много животных? Много. А я знаю коллектив эстрадного танца Go Dance. Вот вам подарок. Люди, владейте, землю спашите, хлебом засейте. Всем завещаю вам я отныне, вы берегите эту святыню. Вика, а ты знаешь что? Людей тоже надо вдохновлять. Я знаю танец в исполнении хореографического коллектива Гранд Па. Вдохновение. Земной, ведь он вздыхает, как живой, и шепчут нам материки: ты береги нас, береги. В тревоге рощи и леса, роса на травах, как слеза, и тихо просят родники: ты береги нас, береги. А давайте сейчас посмотрим чудеснейший танец про нашу Родину, про Россию. А исполнит его хореографический коллектив «Антарес».
умывает красно солнышко, руки теплые в росе, и Россия, как Аленушка, предстает во всей красе. Ты дерево, трава, цветок и птица. Не всегда умеют защититься, если будут уничтожены они. На планете мы останемся одни. Раненая птица в руки не давалась. Раненая птица птицей оставалась. Этот сон давнишний до сих пор не снится. На траве кровавой вздрагивает птица. Птицы, рыбы, звери, души людям смотрят. Вы их жалеете, люди, не убивайте зря. Да, планета Земля, и мы обязаны ее беречь всегда, в любое время года, и летом, зимой и осенью. «Снег-снежок» — эту танцевальную композицию исполнят участники ансамбля народного танца «Хорошки», руководитель Ольга Комарова. Встречайте наших гостей с бурными аплодисментами. Выглянешь на улицу, брови в серебре, хорошая погода, мороз на дворе. Хлопни рукавицами, на месте не стой. Хорошая погода, не надо другой. Морозный денек, чудесный денек. Скорей найди подушку и марш на танцом. Танцуй вперед и зрежь, и вдоль и поперек. Нельзя сидеть на комнате, морозный денек. Поле, запах цветов, пение птиц, дыхание лугов, солнце, луч, сияние зари. Это все ты сохрани. На земле ты сохрани. Добрые люди. Танцевальная композиция в исполнении коллектива эстрадного танца Go Dance. Руководитель Юлия Парфенова. Теплее, теплее!
понимаю. Быть в беде. На земле уже природы не осталось, и живем мы в окружающей среде. Все сильнее я ощущаю боль утраты, худо с флорою и с фауной разлад. А в салатах, говорят, одни нитраты и нитриты в каждой рыбе не сидят. Люди, что ж вы сделали с планетой? Сами бросились с нахоженных путей. Ведь другой на свете больше нет. Да и нет у природы запчастей. Ты человек, любя природу, хоть иногда ее жалей. Она твой давний добрый лекарь, она союзница души. Не жги ее напропалую, не исчерпывай до дна. И помни истину простую: нас много, а она одна. Дождик капает устало. Смотрю на глобус, шар земной, и вдруг вздохнул он, как живой, и шепчут мне материки: ты береги нас, береги. В тревоге рощи и леса, роса на травах, как слеза, и тихо просят родники: ты береги нас, береги. Грустит глубокая река, свои теряя берега, и слышу голос я реки: ты береги нас, береги. Смотрю на глобус, шар земной, такой прекрасный и родной, и шепчут губы: не солгу, я сберегу вас, сберегу. «Человек разумный, сохрани природу» закончилось. Мы всегда рады видеть вас в наших стенах. В доме, где рождается праздник. До новых встреч! Здравствуйте, дорогие наши гости, участники нашего концерта, шоу-марафона. Анетта, как часто здесь бываете? Мы очень часто, потому что мы занимаемся в клубе, занимаемся танцами, и это наша, в общем-то, жизнь основная, да? Наше хобби, наше удовольствие, наш положительный гормон радости, правильно, дети, да? Концерт великолепен, было все очень интересно. Бурлило много эмоций, много отзывов. То есть вот можно было и отдохнуть, и расстроиться, и порадоваться, потому что вот тем эмоциям, эмоции не помещаются в груди от восторга, от радости и восторга. Спасибо. Ребят, что пожелаете для сохранения экологии нашей Некрасовки, нашей страны, нашего мира? Не мусорить. Не выбрасывать мусор на улицу. Наверное, тоже не мусорить. Для вас что означает экология? Экология – это чтобы сохранить наш мир, чтобы его не загрязнять и больше не выбрасывать мусор. Ведь мы тем загрязняем нашу планету, она засоряет. Что вы пожелаете для сохранения, улучшения экологической обстановки? Ну, чтобы приходили на электромобили люди. Здорово. Ваше мужское веское слово? Я думаю, это все живое на нашей планете, и его, конечно, нужно защищать и не грязнить природу.
Сегодня мы раздавали в рамках нашей благотворительной акции «Спасем мир вместе» вот такие замечательные значки. Они всегда есть в нашем Доме культуры. Спасем мир вместе! Евгений и Алексей. Ну, нам понравилось, в принципе, все выступления, но больше всех выступления флэш. И энергетика, и костюмы, и движения, и исполнение. Все нам очень хорошо понравилось. Круто. Какой курс, Леш, следует нам держать? Ну, первое, наверное, не мусорить, да? Ну да. Ну, в принципе, да, лучше, чем в остальных районах. Что вы лично готовы сделать для улучшения экологической обстановки нашего района? Ну, мы будем стараться меньше мусорить, будем говорить друзьям не мусорить, не рисовать. Скоро весна. Обещаете посадить в нашем районе по дереву? Обещаете? Да, да. Очень понравилось на самом деле. Нервничали, переживали. И папа тоже переживал. Но все хорошо получилось. На самом деле, ты большая молодец. И, конечно же, огромное спасибо за поддержку родителей. Люди все просто должны беречь, да? Не сорить, не рубить, не загрязнять. Спасибо. Ваше слово, ведущий. Ну, не загрязнять леса, поменьше фабрик строить, не загрязнять воздух. Спасем мир вместе!